Здравствуйте, дамы и господа, я Александр Позенко, и вы смотрите первое шоу о барберах и барбершопах. Сейчас мы находимся в городе Гданску, и за моей спиной находится салон Фризор Мэнский. И сейчас мы пойдем и сделаем мне какой-то маленький андергат, и посмотрим, на что способны гданские барберы. Чао. Привет, как тебя зовут? Матевуш, Матевуш, меня зовут Саша, очень приятно. А, расскажи, что у вас за название в вашем барбершопе? Фризьёж, что это такое? Назвали мы так, потому что раньше в Польше не было барбершопа да. вообще я даже знаю, я бы, и барбершоп. не было моды. В то время, когда я начал брить бритва и не было такого слова барбершоп, никто не делал этого. И взяли польское название салон Прозурменских. Это было самое лучшее решение, потому что сейчас уже появились барбершопы, но и появились салоны парикмахерские, которые просто называют себя барбершоп. Ну и просто так должно быть, что польское название в Польше. Откуда появилась идея? открыть свой бардашок. Вечно увлекался стрижками. Моя мама тоже парикмахер. У меня сбоку женский салон. Но мне никогда не нравились женские стрижки. Этот стиль вообще не подходил. Там собирал мотоциклы, бобры. Это мне очень нравилось. И я хотел это совместить вместе это, этот да, стиль. И просто открыл знаю, салон. Раньше такого не с было, с и с просто мы... сложно и было это все обе... было. совместить. Потом мне знакомые просто подсказали открыть салон только с мужскими стрижками. И как-то по чуть-чуть, по чуть-чуть оно начало раскручиваться. Появился на это опыт. Ну и прикольно, прикольно выглядит. но ну, и не открыл большой барбершоп из-за того, что просто нету людей. Ну и, собственно, по чуть-чуть, по чуть-чуть как-то она развивается, рождается какой-то Стиль. Хорошо. Расскажи, пожалуйста, о философии вашего барбершопа. Что вы проповедуете? Что, что такое вообще ваш барбершоп? Главное, что было... чтобы все было просто, не было никаких проблем создать хорошую атмосферу, где встречаются люди, знакомые, незнакомые, приходят, мы просто с ними общаемся, не общаемся на «вы», вообще есть, ну, мы у себя дома, это наш дом, и приглашаем сюда разных людей просто пообщаться, чтобы была приятная атмосфера, чтобы все было свободно. Владимир... ну, Барбер, и, конечно, конечно и, же, подстричься, человек, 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 человек. потому что у нас и, в Польше не хватает физики, хороших того, причесок да, и стиля. Но, и, скорее всего, это ну, и есть это наша есть. философия. Ну, мы заметим, потому что у нас все развито на года три раньше, чем у вас, и сейчас у нас каждый третий молодой парень хочет быть барбером и учится. И мы, у нас есть школа, и мы даем всем эту возможность. У нас такого нету. Когда я ходил, пробовал учиться в школе на мужского парикмахера, у нас было 10 часов за 3 года, где показывали, как встречать мужчин. А про бритву даже мужчин Нельзя было показать, потому что думали, что где-то можешь порезать и могли выгнать. Даже на экзаменах, когда сдавал экзамены, они снимали пункты, даже если достаешь бритву. Ну, и... Есть разница между нами. В основном все шли учиться на парикмахеров, на женских мастеров. И, и так дальше ничего не поменялось. Дальше нет школ по барберингу, учат просто женских стрижек. Я так понял, что в Польше нет даже ни одной школы барберов. А как же, как вы тогда собираетесь развиваться? Возможно, там ездить по, по миру, где-нибудь там по конкурсам или где-то ездить у других мастеров учиться? Как вы будете развивать? Да, я сначала, когда начинал стрич, я искал у себя в области, ходил по старым парикмахерам, спрашивал, просил, чтобы они меня учили. Мой учитель очень хорошо технично все показывал, и так получилось взять от него, научиться больше. Вообще, если ходит про учебу Барбара, то я учился все сам, смотрел в интернете. Потом мы стали искать вообще людей, которые тоже стригут по Польше, учились друг друга. Они показывали нам да, им, Ну и так пошло, поехало дальше. А скажи, пожалуйста, вы дружите с остальными барберами, к примеру, там. Кадамом, Шульцем, с Бабеем, с Брашем, вы дружите с остальными? Может, коммуницируете как-то или как-то mm -hmm. да, oh. да, вообще очень тусуемся с остальными барбершопами, с Баттеркатом, с Барберианом. Там были какие-то обучения. С Брашем, конечно же, с Лукашем, с Матеушем. Что что Знаем всех людей из каждого барбершопа Польши, всегда контактируем, всегда общаемся. Патрик из Вроцлава тоже работает Барбаром. Там в Вроцлаве. А, еще вот интересный вопрос. А, почему такая проблема у ваших барбершопов, у ваших барберов Отсутствие допиловок? Причем не только в вообще отсутствие допиловок. Ну, вообще, это сложная тема. У меня только ноги забиты. Вообще, настоящих барберов больше, может, три-четыре. Это просто мода. Больше началась мода на барбершопы. Открывают много барбершопов. Приходят ребята с салона. Приходят педички с салона, начинают стричь и говорят, что они барбары. Но они даже стричь толком не умеют. Они не понимают, что это движение, что это что-то больше. Они просто следуют за модой. Это сейчас модно, и поэтому они начинают с паркашопов. А, скажи мне, пожалуйста, какая ценовая политика у вас на вашу услуге? Начинаем с таких цен, что... Он учился у меня, то он стрижет за 25 злотых, я беру 30, но сейчас чуть-чуть будем поднимать цены, потому что есть на этом мода, мы можем зарабатывать больше. Средняя в Польше цена 30, 40, 50 злотых, ну и сейчас у нас за стрижку 30 злотых, за бороду 20, комбо 40 злотых. А разница, пропасть большая между обычными парикмахерскими и барбушопами в цене? Нет, нет большой разницы между салонами и барбершопами. Когда идешь стричься в салон в торговом центре, можешь постричься за 40 злотых в Данске. Но в Варшаве понятно, что это будет дороже. За 40 злотых можешь постричься в салоне. Ну что ж, господа, спасибо вам, что смотрели. Подписывайтесь на канал, ставьте большой палец вверх. И если будете в Губянске, я вам очень рекомендую зайти в этот барбершоп и сделать себе слишком любовь. Все, всем спасибо, до новых выпусков, пока-пока.